Здравствуйте, с вами ваш доктор Шолохов. Просматривая наши ролики о здоровье, о том, как сохранить, сберечь свое здоровье, у нас возникают такие вопросы на форуме, на наших сайтах, о том, какая все-таки вот подоплека, как мы подходим, почему мы такие разнообразные методы используем для позвоночника, для дыхательной системы, почему мы такие методы используем для психологического, энергетического коррекции. И иногда этот оттенок такой, какой-то немножко мистический вопрос возникает. Нет, мы в данном ситуации материалистичны, и поэтому этот сюжет мне бы хотелось посвятить об основах, откуда растут ноги в нашем подходе. И здесь я хотел бы сказать такой момент. Когда к нам приходит, обращается человек, или же он просит какую-то помощь дистанционную, прежде всего, о чем мы помним, четко это не просто человек. К нам обращается некое тело. Уж извините, но это действительно так. Потому что человек обращается с какой-то болью там, в руке, в ноге, в позвоночнике. Но мы четко знаем, что у этого тела есть вторая составляющая – разум. Вы знаете, это такая небольшая проблема. Человек обращается за помощью, но при этом он пытается навязать некую свою точку зрения. И он пытается, может, говорит, да нет, мне это не поможет. Мы всегда говорим спокойно, ты попробуй, твой разум наверняка убедится в том, что это может помочь. И третья важная составляющая, то, кто к нам обращается, это тело, разум и душа. Рассматривая человека вот так вот именно как составляющую тело-душа-разум, сразу становится понятнее, почему мы подходим так многофакторно. Почему именно интегративное, комплексное воздействие на человека будет обладать таким высоким эффектом при использовании наших методов оборудования подхода. Итак, нужно помочь телу-душе-разуму. На этой схеме... Вам представлен солосологический подход. Солосология ⁇ это такой новый интегративный подход к здоровью человека. Мы прежде всего помним, что то самое тело имеет устройство. То самое тело имеет некие инфраструктуры. Нет. Инфраструктура ⁇ глаза, мотор, сердце, печень, биофабрика. И эти инфраструктуры связаны через все тело большими связями. Это мышечная, сухожильная, органная, костная, нервная, сосудистая система. То есть, понимаете, я вроде бы перечислил знакомые вам слова, но в этом интегративном подходе мы будем говорить о том, что не просто сосудистая система, не просто мышечная система, а все должно стоять на своем месте. Знаете, как в многоэтажном доме, не надо смещать квартиру, не надо там, перенося, простите, ванну из одного помещения в другое, вы понимаете, что вы нарушаете сход сантехники самой если у вас мачта растянутая тросами и вы один трос всего лишь навсего потянете в сторону вы понимаете что изменится напряжение во всех остальных тросах изменится напряжение в башне вот так коротко об устройстве чтобы это устройство работало и все было на своем месте второе дыхание ну я так скажу что здесь я всегда очень люблю говорить простой пример вы сомневаетесь в том что это надо выводить в отдельную совершенно часть в отдельный фактор задержите дыхание на 10 минут и у вас все сомнения исчезнут то есть это безусловно очень важно как поступает в нас кислород как выводится углекислый газ ну в частности спортсмены за вот эти маленькие маленькое увеличение усвоения кислорода организм просто борется третий из пяти факторов воздействия на тело душу разум энергетика ну здесь можно много об этом говорить и я просто буду кратко напомнить, что существует энергетическая система, которая очень хорошо и подробно описана в китайской медицине. И, конечно, использование этих точек, использование различных приборов, решающих энергетику, мы обязательно используем в нашем интегративном подходе. Четвертое, что можно помочь, чем можно помочь телу, разуму и душе. Конечно же, фактор психики. Но я думаю, не надо вас убеждать. Я думаю, вы уже много раз слышали, насколько важно это учитывать, каково состояние души. Потому что если человек даже незначительно болен, но он настроен негативно, безусловно, ему никакие прекрасные методы не поможет. Прошу прощения, если старшее поколение порой сидит на скамеечках, и вместо того, чтобы активно вести образ жизни какой-то, а хвастается, это у тебя печень болит. Ты не знаешь, как у меня печень болит. У тебя желчный пузырь проблемный? Это у меня желчный. Представляете, она гордится, хвастается. И что, вы думаете, этот желчный пузырь можно вылечить? Да она носит, оберегает эту свою болячку. Поэтому психологический настрой очень важен. И здесь тоже у нас очень различные техники, методики мы используем. В интегративном подходе. Я еще раз, еще раз подчеркиваю, почему вот этот вот комплексный подход в соусологии, пятифакторный подход очень важен вы сталкивались обязательно с тем, что попадаете к мануальному терапевту, то он вообще ни о чем больше слышать не хочет. Вот я сейчас тебе пощелкаю, поставлю все на место и замечательно. Вы попадаете к психологу, он вам говорит, вы понимаете, что вы так как думаете, так у вас и будет. И вообще забывает поставить, не знаю, позвонок на место, я не знаю, еще чем-то помочь. Ну, соответственно, попадаете к диетологу, и он говорит вам золотую фразу, я с ней согласен, вы то, что вы едите. Но, простите, помимо того, чтобы есть, нужно еще иметь в нормальном состоянии положение, с нормальной душой кишечник и, естественно, конечно, энергетически правильно снабжаемый. Итак, я как раз уже подошел к пятому фактору, который мы учитываем в соусологии, это биохимия. Здесь, конечно же, можно говорить и о той самой помянутой диетологии, можно говорить о той воде, которую мы пьем. Это очень важно, какую воду мы пьем. Но я обязательно подчеркиваю, что биологически активные вещества, биологически активные добавки, на мой взгляд, совершенно незаслуженно шпинаемые порой какими-то структурами, порой какие-то, ну, скажем так, ругаемые в средствах массовой информации, они очень важны. И мы видим это тогда, когда читаем биохимические работы. То есть тот же самый кальций, магний, всевозможные микроэлементы, давайте общий говорить, аминокислоты, Полинасыщенные жирные кислоты, безусловно, конечно, они очень важны. И вот это вот биологически активные вещества, э, в травах ли вы возьмете, какой-то ли компания, это очень важно. И мы их, естественно, используем. Единственный маленький вопрос, как мы это используем? Дело в том, что когда мы говорим о солосологии, да, мы воздействуем на тело душу разом. Да, мы используем коррекцию устройства. Мы используем функцию дыхания, она обязательно хорошо должна работать. Энергетику, биохимию, психику. Но есть маленькая особенность. Мы это используем обязательно с мышечным тестированием. Вы представляете, мы используем феномен мышцы мгновенно усиливаться, мгновенно ослабевать на любое предложение. И неважно, мы будем предлагать то или иное вещество, и вы реально это увидите, как мышца становится сильнее, и становится понятным, что... Вы знаете, что становится понятным? Вы видели, как кошка выбирает какую-нибудь травку полезную? Бат. Она выбирает биологическое активность, что ту или иную траву. Она что, академию заканчивала? Она знает все биохимические процессы, она чувствует. И поверьте, наш организм это чувствует, и мы можем помочь организму, используя его ощущения, это как раз будет о тестирование, тестировании, коррекцию устройства, психики, биохимии, энергетики энергии. Спасибо вам большое, что вы смотрите ролики, задаете свои вопросы на наших сайтах и форумах. С вами был, был ваш доктор Шолохов. Удачи!